Хочу показать вам, как с помощью нашего блендера Faberlic Home можно приготовить в измельчителе котлеты куриные. Берем блендер, совмещаем и нажимаем. Все очень быстро. Фарш готов. Получается, скорости разные здесь можно использовать. И турбо-кнопка есть. Очень мощный. Нравится мне этот блендер. Можно все что угодно приготовить. Вот такая консистенция получается у хлеба, крошки. Можно сухари тоже я делаю.